also dealing with culture. Yeah, I find this style, the electric boogie, 70-х. Развитие, что хорошо, слезая, как ледяная мята. Тогда кварталы были поделены на квадраты, на кусовках объединялись, как братья банды заклятые. На батах ходились во взглядах, бомбат-то имел влияние на все отряды. Я совершенствую движение, к танцу рос интерес. Наступила эволюция и прогресс, как черный протест. Появилось много под стилей, это хип-хоп революция. Брались даже цветы из мультфильмов, как абсолютная любовь. Умов сменили, никого не сменили, не было никакой ванили. Некоторые жесты просто взяты с экрана, особо мастеровитыми так рано стерты все стереотипы с этого жанра. Его уважали все горожане, увидеть желали так жадно, будто бы на курок нажали карабин, отправляя своих соперников на карантин. Брейкбои работали над танком, как художники над картинами. Йо, и старался удивить каждый, но есть легендарные команды бибои. Прямо скажем, их стайлы больны, они выпускали обоймы, отправляя противников сразу домой недовольными. Майки, Зуму, Кинки, Эр, Орс, Люки, склад культуры очень высок. Яркий стиль, словно солнечный сок, красочный, как граффити кусок. Время песок, вскоре брейк-данс вышел за границу США. Он стал популярен во всем мире, во многих странах оставшись навсегда. Победы в батлах и в турнирах открывали экипаж на свои перспективы. Йо, 90-х уровней. Я сейчас въебу. Ты, блядь, пуски мне портишь. Ага, блядь. Еще выше появилась куча новых фишек, море вспышек разных школ в других частях света. Сложность танца возросла многократно, конкретно очередная волна принесла еще более опасные команды, они стали заметны. Помимо всего, здоровый образ жизни, как пропаганда этого. Ремейк, хип-хап из Лоу Фанда, всем респект, как и каждому методу. Йоу. Хип-хоп по-прежнему живет бибоем. Хип-хоп по-прежнему живет бибоем. Хип-хоп по-прежнему живет бибоем. Хип-хоп по-прежнему живет бибоем. Брейкинг — последний из элементов хип-хопа, который до сих пор гордо несет в себе дух единства народа. Это знают бибои из любого города. Бесспорно сохранил традиции культуры, а не спорта. Этот став всегда был высшего сорта. В брейк-дансе все лишнее стерто. Нету никакого актерства, просто подкидывай в костер дрова своим упорством. Тебе понадобится не только чувство ритма, тут нужно быть бойцом, это радость битвы. Круги всегда заряжает опыт МС, здесь его рифма как бритва. Братва за спиной дает заряд, они горят, идут домой, когда темноту разбудит заряд. Твои друзья победу зря, значит тренировались не зря. Отточенный стиль поможет решить каждый спор. Изящные фишки, как китайский фарфор, тут всегда вызывает фурор твой самый опасный фурор. Хип-хоп по-прежнему живет бибоем. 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 Вещаем мы за кулис, конкретно обновив трек-лист. Руки вверх-вниз, потрекинги, строки, словесный тетрис. Дайте мне приз за выслугу лет в рэпе. Сема не дремлет, это коннект из великих двух столиц. Провода спутались, наш штаб чернее ночи, будто бы гуталин. Но бунтари, наш путь один, следи за отпечатками ботинок на груди кретинов, что так много пиздят и не комментируют. И прав лидируют, наш культ распространен как вирус. Кто на этом вырос, там какой стремительно шел по миру. Как секира рубил голову с плеч, картеч на штык эфирах. Пленка, запись на старый мафон нам дал новый. Прогнозировать не берусь, но верю в игру, стоит перед микро, что андеграунд вечен, подземельями только тоннели метро. Святой нейтрон, ваш мир картона, наша достойная.
нам по духу близкий. Золото слов, как будто бы на прииске. Здесь по старинке летят искры из-под иглы с пластинки. В кругах только брейкинг, нет других танцев. Скретчи, дымные рифмы, мы неповторимы. Супримы, словно отпечатки пальцев. Словно отпечатки пальцев. Улица так не любит вас, волки зубами глаз, глаз. Поменят мазы, скалится на нас, а то прилетит полна. Эй, шпана, держись за канат, мы ураган, Ленинград. Единый трак, ложись посыл потомкам на века. Мы за рога берем макары, как словесная коррида. Порой орем, как дикорида, белый круг, я ищу фрида. Fast flow, скорость болида, звучит солидно, готов словари. С вечера до зари, в студии взрыв, портал открыт, время творить. Оригинальный рэп, мы не переобулись. Если делаешь, что делают все, тогда не останется улиц. Те, кто сдулись, просто сдались, а мы остались. Пасту, твой автотюн, гасучик, так что время ловит звезду. Скажи, не кто твой пастух, куда ведут это стадо в эстрады. А у нас тут пахнет красный пад, эстакады. Ритмы каскада, Питер, Москва, такие расклады. Нас тут зажали в тисках, но мы готовим прорыв блокады. Микрофоны плавятся под нашим натиском. Продакшн по тискам.